А нашей команде первый тайм провели очень качественно, игра давалась, многое получалось, кроме главного реализации моментов. Но это вечная проблема у всех команд. Во втором тайме какой-то отрезок времени мы провалили, стандарт за стандартом. Какие-то ненужные ауты, угловые простых ситуациях. Возможно, нужна была какая-то пауза в игре. В конце концов, соперник забил. Ну, хорошо, что нам удалось отыграться. Это тоже плюс нашей команде в плане закалки характера. В Ахтырке всегда непросто. Всегда непросто брать очки. Поэтому, если все так суммировать... Учитывая то, что по ходу матча проигрывали, смогли это я считаю результат матча позитивным. Вопросы, пожалуйста. Скажи, скажи пожалуйста, за цель калибризма, за, за мир ну, на АСО, ну, питание, что против Агансиа можно рассказать? Ну, у него нет опыта игры в командах мастеров украинских. По сути, это его дебют, можно сказать. До этого он играл на первенство города. Также он э, э, играл несколько сезонов в низших лигах Италии. Мы, э, у нас он появился буквально за 3-4 дня до начала чемпионата. Ну, пока он готов играть минут на 20-30. А мы просто, мы просто ну, в тех моментах, когда он владел чем так отдавало от него небезпеку, и это в конце привело до того, что мяч... Да, хорошая скорость. А ты, а, по а сути. себе Мама украинка, а отец нигерец. Ага, да. Получилось, что создали достаточное количество моментов именно командными действиями, а гол забили после индивидуального. Ага рейда СУ. Пожалуйста. Первый тайм был записной. Вы пришли в перерыв. Вам не казалось, что тут нет просто везения, и во втором тайме все упадет уже по-другому? Или вы хотели что-то перестроить? В игре? Нет, ничего, но перестраивать не собирались, наоборот, акцентировали на том, что у соперника есть на скамейке несколько креативных футболистов, которые могут эту игру взбодрить, что, собственно, и получилось. Я считаю, очень хорошо вошел в игру и Павелька, и особенно Сондей, который обострил игру за счет скорости индивидуальных действий, остро играл. И уже были... Нам нужно было отыгрываться, элементы авантюрной игры какой-то. Мы во втором тайме очень много контратак пропускали.